Приветствую всех! Находится данная печь-камин в Воложенском районе, деревня Большое Запрудье. Вчера закончили делать дымоход на улице, и вчера уже первый раз протопили, и печь потихоньку вводится в режим просушки. Просушка затянется в данной печи, потому что делали печь, когда на улице трещали большие морозы. Соответственно, кладка вместе. То есть и кирпич, и раствор замерзало потихоньку. Духовой шкаф сделан. Все будет через несколько дней окрашиваться термостойкими лаками, красками термостойкими. Какими именно лаками и красками, поделюсь с вами в следующем видео. Подробно вам расскажу, какие лаки и краски применяются в этом деле. Окрашиваться печь будет и литье дверки каминные, прочистные, поддувальные, духового шкафа дверка, после того, как печь высохнет. После просушки вся печь будет вот такого оттенка. Вот такого. А также в следующем видео вам сниму отдельно по поводу того, что находится на этой печи на втором этаже. На втором этаже раньше был чердак, но будет теперь жилая мансардная комната. В доме раньше стояли перегородки, хозяева их снесли. Весь вид внешней отделки, как видите, будет под старый русско-белорусский стиль, деревенский. Обшивку всю сняли, содрали, бревна почистили шлифмашинкой. Потом будут окрашивать белой морилкой с сохранением рисунка и контура дерева. Данное видео сброшу для просмотра с YouTube канала под названием «Судьба человека». Если будет желание, ставьте лайки, подписывайтесь, чтобы быть в курсе дальнейших съемок. Дальше видео будут только интереснее и познавательнее. Впереди будет реставрация русской печи большой. Очень много случаев, когда у людей есть старая русская печь, они ее сносят и хотят сделать новую русскую печь большую с лежанкой.
с возможностью готовить в чугунах, печь пироги. Но я вам покажу, видео сниму отдельно, как обойтись без демонтажа и сноса русской печи. Но можно ее переделать, модернизировать, что-то дополнить. И внешняя отделка под современный стиль. Вот как кирпич сохнет. Вот. А также, если будет желание, можете в Одноклассниках в личку написать по вопросу изготовления любой печи, которая нужна именно вашему домику. Закупаем сами весь необходимый материал за свой счет. Вы не делаете никаких предоплат ни за что. Платите только когда данная печка сделана, протоплена, прогрета и на процентов 70 просушена. То есть, грубо говоря, вы у нас покупаете готовый продукт. Видео на данном канале будут сниматься не только о печах, а также и что-то другое интересное. Про автомобили, про двигателя, как их можно путем модернизации усовершенствовать, добавить им проходимость на несколько сот тысяч километров. Все путем, как говорится, личных экспериментов. В этом доме, что вы видите, это первая печь. Вторая печь будет находиться вот здесь, в дверном проеме. Будет кухонная печь с плитой, с сушилками. Сейчас в этой комнате временно проживает сам хозяин и постепенно делает ремонт домика. Вот здесь будет печь вторая с плитой. Что-то будем вырезать, что-то будем зашивать, фундамент будем делать. Военно-полевые условия, как говорится. Всем всего доброго, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Судьба Человека. Видео будет вам сброшено в Одноклассники непосредственно с этого YouTube канала. Поэтому автоматически, как только вы кликнете пальцем на это видео, вы попадаете на мой YouTube канал. Всего доброго.